родственников нет? Нет, Муж. Ого. А живете одна? вот, на. А что это? 4 недели. О, ну это вам как хозяйки, а мужики-то вообще в родне есть? Как? Муж есть. О, замечательно, чтоб от мужа тоже реклама шла для него, вот что вручаем. Ничего так тупили-то если. Да, вручаю набор юного гинеколога. Господи, ему только гинекологи хватало. Да, смешно, держите, смотрите. Вот, также это, в общем, набор юного гинеколога, резать, пилить, расчленять, ну и так далее. Сейчас я ему позвоню, пускай приходит, забирает свой. Набор юного гинеколога, да. А это впариватель отпарит. Отпариватель. Впариватель отпарит вам. Вообще все отпарит, что есть. Да. Следующее, что вручаю, также программа семейная. Кстати, меня Том зовут. Хожу сегодня, учусь с людьми общаться. Ну, я с Америки вообще приехал. Вот. Красавчик, да? Что это у вас притащило сюда? Так учимся. Студент Я по... думал, на зелень. как это? По обмену опытом. Ой, здрасте, девушка. Да. Здравствуйте. В общем, проверяющий из Москвы. давай, иди. И предпоследним, что сегодня вручаем, давайте. О, держите, тоже вам набор бамбуковых презервативов с лазерной подсветкой 3D. А? Дочери подарил, ладно? Дочь есть? Ха-ха. А у нее муж есть? Обязательно вот они. А, вот они. Так вот там уже ребенок есть, им зачем презервативы-то? Ну а что, больше детей не будет? Вам с дедом себе заберете. Нам тоже не надо. А чё? Мы уже... Шпили, уили. Вот, тут разберетесь, в общем, вот они, вот такие вот выглядят вот так. Вот. Огромные. А что, у деда маленький? Нет, ну не такой. Ну не такой? Меньше? Огромный такой. Меньше в смысле, что ли? Конечно. Поменьше? Ну ничего. Здесь наращиватель еще есть, вот он. Вот это не надо. Да, он и в ширину, и в длину наращивает. Будет как негр у вас бегать. Как конь. У коня, знаете, до пола падает. Держите. О, это для ваших интимных услуг. Ну и последним, что сегодня вручаем. У вас телевизор-то, смотрю, есть. Больше и ничего и нету. Ну, в общем, последним, что вручаем, это та самая спутниковая тарелка Триколор ТВ. Да, в общем, экшен просто. Сегодня хозяйкам что нравится. 485 каналов в HD качестве. Что это делать? Тарелка спутниковая, что делать? Телевизор смотреть. 485 каналов на ней ловит. Ну на крышу и вешать надо. Ну, можете вон в окно поставить. И что вы с меня хотите за это? За это все? Ну, не... вообще получили сегодня коллекцию на общую сумму 7000 рублей. Вот. Но почему сегодня все довольны остались? За доставку сегодня директор уплатил. Вот, директор за доставку уплатил, просит вас уплатить только за товар. Да, ну объясню, это, конечно, не 7000 рублей, как все это стоит, а всего идет 24. 24 тысячи. Сегодня за все вместе полностью, поэтому мы просим, чтобы не продавали. Сейчас тоже смотрите, вам все оставлю. Забирайте, у меня денег нет. Так денег-то сегодня не просим. Сегодня, говорю, 7000 рублей платить не нужно, как все это стоит, а всего идет 24. Совсем маленько, ага. Конечно. Так это за все. Получаю 8. 8? Ну, а тут 7 все стоит. А платите сегодня 24 тысячи. А где их дела? Ну, не знаю. Ну, вот это Так вы меня, наверное, не поняли. Сегодня, говорю, на 7 тысяч получили товара. Да. А платите 24. Совсем маленько. Ну, Забирайте. совсем маленько. Забирайте. Так что, даже маленько вам не надо, что ли? Так у меня таких денег нет. Каких денег-то? 24 лет выложили. Ну, так это сегодня за товар. Доставку директор оплатил 7 тысяч, а вы за товар 24. Забирайте. Ну, смотрите сами, уговаривать не буду, пойду соседям тогда отдам. Где вы такое еще ноу-хау-то найдете? Ну, 7-то хоть найдете? Ничего не буду искать даже. Даже 7 не найдете. Не буду искать просто. А 100 есть? 100 рублей, смотрите, я вам спутниковую тарелку оставлю.
Эротический журнал есть еще. Ну, конечно. Вот это мне красный хватало. Ну, моя реклама понравилась? Разговоров тут много. Много разговора? Это хорошо. Ну, 100 рублей смотрите, я вам приз-сюрприз не оставлю. До свидания. Всего доброго. Пожалуйста.